जय राधा कुंजा बिहारी Yashoda Nandana Braja Jana Yashoda Nandana Braja Jana Yamuna Tira Jai Radha Madhava Kunja Bihari Hare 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 Rama
Process of devotional service is described for us by Srila Rupa Goswami. Процесс преданного служения описан для нас Шрилой Рупой Госвами. He explains the different stages which make up the process of devotional service. Он описывает различные стадии, которые составляют процесс преданного служения. He explains it. Adau Shraddha, that in the beginning there must be faith. Он объясняет, что сначала должна быть вера. Now that faith will remain with us through the process of devotional service. И эта вера останется с нами через весь процесс преданного служения, пройдет с нами. That faith has to also increase as we go on in the different stages of devotional service. И по мере прохождения нами различных ступеней преданного служения, эта вера также будет должна увеличиваться. Everyone has some. Every one of you here this evening must have some degree of faith in the process of Krishna consciousness. Вот, например, вы все здесь собравшиеся вечером, все должны иметь какую-то степень веры в процесс преданного служения. Someone's faith may be weak. In other words, it can easily be, they can easily lose their faith. У кого-то вера может быть слабенькой, то есть ее можно легко потерять. To give a simple example, that we may be a vegetarian. We may be have just become a vegetarian, and then some people say, oh, this is very wrong, you know, it's very bad for your health, you'll get sick, you'll be weak, you won't have any protein, and we may be convinced by them to give up vegetarian diet. Простой пример. Например, мы привыклись вегетарианством, стали вегетарианцами, но кто-то нам говорит, о, ты что делаешь? Ты будешь очень слабеньким. Здоровье твое никуда не годится будет, и протеинов не будешь получать, и человек может испугаться и забросить вегетарианство. So because their faith is weak, they're influenced by some other person and they give up
the activity or the process of devotional service. То есть тот, у кого вера слабенькая, он может подвергнуться влиянию кого-то другого и оставить процесс преданного служения. And someone else is on the intermediate stage. They have faith, but they haven't got much knowledge. And when somebody says, you know, it's wrong, you know, being a vegetarian is not very good for you, you have a lot of health problems, it won't be good, you shouldn't do it. They know that they don't believe him, but they don't have the arguments to defeat him. They don't have enough knowledge to be able to convince this person that actually vegetarian diet is good. Есть следующая ступень веры, скажем, серединная, когда человек обладает верой, но не обладает большим знанием. И возьмем тот же пример, кто-то ему говорит: «Да ты что, вегетарианство – это ужасно, здоровье твое никуда не годится будет, и ты сам себе вредишь». Но этот человек никак не повлияет на него такие слова, но у него не будет достаточно аргументов, знания, чтобы разубедить того мясоеда. So they have faith, and their faith is strong, but they didn't have the knowledge to change the mind of that other person. То есть у него вера достаточно сильная, но у него просто не хватает знаний, информации, чтобы повлиять на ум другого человека. Then somebody else has both faith and knowledge. And when somebody says to him, vegetarian diet is not good, he can tell them why it is good, and he can defeat them, and he can convince them that actually vegetarian diet is better than being a meat eater. И на высшей ступеньке веры находится тот, кто, у кого и вера сильная, и знания есть. И когда ему говорят, что вегетарианство – это плохо, он не только доказывает, что это хорошо, но и того еще убеждает принять вегетарианство. So we see different levels in which a person's faith can be strong. It can be weak, it can be intermediate, and it can be strong. Итак, вера может быть слабенькой, начальной, такой посерединке и сильной. So in the beginning we have to have a little faith because it means we have some interest. We want to know about Krishna. We want to take part in the activities of Krishna consciousness. Итак, вначале у нас может быть небольшая вера. Нам интересно узнать о Кришне и принимать участие в деятельности, связанной с преданным служением Кришне. And that faith brings us to the next stage, which is to associate with devotees. И вот эта вера приводит нас к следующей ступеньке, которая называется общение с преданными. In the beginning, someone may have given us a book, and we read the book, and we were interested, we wanted to know more, and then we were invited to come for a program. Например, кто-то может нам сначала дать книгу, и нам интересно почитать, что это за книга, что это такое, и нас могут пригласить на программу. And they come to the program, they meet the other members, and they find out more about Krishna consciousness. И человек приходит на программу, встречает других таких же единомышленников и принимает процесс преданного служения. Дорогие преданные, пожалуйста, выключите микрофоны, все слышно там. So associating with devotees can be very inspiring for people often in the beginning of Krishna consciousness. When they're new and we come and meet people who are all practicing Krishna consciousness, you can feel very impressed. It can have a very nice impression that you think, oh, these people are really very nice. Вот это общение с преданными, следующая ступень, она может быть очень вдохновляющим фактором для новичка. То есть ему очень интересно встречаться с преданными, у какие-то замечательные люди, а узнавать от них побольше, общаться с ними. Often, you know, when we're new, we're coming into a new association, meet new people, and we're easily impressed. То есть так часто бывает в любом деле, когда мы с чем-то новым знакомимся, с людьми, которыми этим занимаются, на нас это производит большое впечатление. The problem comes as we get to know people a little better. Но проблемы приходят позднее, когда мы этих людей узнаем получше.
In the beginning, we're very appreciative of that, the other people. We only see good in them. Вначале мы очень их ценим, как бы видим в них только хорошее. But as we go on, we tend to see more faults in them. Но продолжая процесс, продолжая общение, мы начинаем уже видеть больше их недостатки. So this creates a problem. If in the beginning we're seeing only good, it's very helpful for our Krishna consciousness. Итак, это создает проблему. Вначале мы видим только позитивные стороны преданных, и это очень хорошо для нашего сознания Кришны. But when we start to see faults in them, then it creates a problem for our Krishna consciousness. А когда начинаем видеть их какие-то изъяны, это создает проблему в нашем сознании Кришны. It doesn't help us to advance. Не помогая нам продвигаться. It becomes offensive. И более того, это становится оскорбительным. And this is a common phenomenon among devotees. И это распространенное явление в среде преданных. In the beginning, we're very inspired, we're very impressed, but later on, we don't like, we find so many faults, so many things to complain. Вначале мы очень вдохновлены, очень впечатлены преданными, но потом мы видим столько недостатков, столько трудностей и как-то охладеваем. But we always need association. Association is a very important part of our Krishna consciousness. И тем не менее, нам всегда требуется общение, ибо общение – это очень важная часть нашего сознания Кришны. Rupa Goswami mentions that there are five activities which are very powerful, and if one has a slight attachment for any one of them, it can help him to get perfection. Общение очень важно, оно находится в этих пяти самых могущественных формах преданного служения, которые описывают Шрила Рупа Госвами, говоря о них, что привязанность к любому из этих видов преданного служения, даже небольшая, может очень сильно помочь нам продвигаться в сознании Кришны. И вот одна из этих вещей пяти – это общение с преданными. Srila Prabhupada said, our Krishna conscious advancement is dependent 96% on the association of devotees. Прабхупада говорил, что наш прогресс в сознании Кришны на 96% зависит от общения. We cannot practice Krishna consciousness on our own. Другими словами, в одиночку практиковать сознание Кришны мы не можем. Association is essential for our progress in Krishna consciousness. Таким образом, общение становится важнейшим фактором в нашем прогрессе. Because it's in the association of devotees that we learn how to practice devotional service. We learn what are the principles of Krishna consciousness. Ибо в этом общении мы обучаемся, усваиваем, что ж такое есть преданное служение Кришне, ради которого мы сюда пришли. Without association with devotees, we don't know how to chant on beats. Без общения с преданными, например, мы не узнаем, как повторять на четках мантру. Without the association of devotees, we don't know how to offer our food to Krishna. Мы не узнаем, как предлагать пищу Кришне без общения. We need people to teach us many things in the process of devotional service. То есть мы нуждаемся в обучении всевозможным процессам преданного служения. And in the association of devotees, we can do things like have kirtan, and we can discuss also the aspects of the philosophy. В обществе преданных мы можем петь киртаны и также обсуждать разные аспекты философские преданного служения. Kirtan on your own is not much fun. Ибо в одиночку петь киртан не очень-то. And just discussing philosophy with yourself, we often do it in our own mind, but it's much more enlightening to discuss with devotees. И то же самое с философией. Иногда мы, конечно, со своим умом там обсуждаем философию, но это не так вдохновительно, как вот в обществе преданных это делать. So the association of devotees is very important, and through the association of devotees, we learn about the importance of how to perform devotional service. Итак, общение с преданными очень важно, ибо в нем мы обучаемся
тому, как выполнять преданное служение на практике. The next stage is called bhajana kriya, means taking up the activities of devotional service. И это как раз является третьей ступенью прогресса в сознании Кришны. Бхаджана крия, что означает выполнять практически преданное служение. Bhajana kriya means doing things like chanting japa on our beats every day, a fixed number of rounds. Например, к бхаджана крия относится воспевание Хари Кришна мантры на четках, какое-то установленное число кругов каждый день. Means also doing things like studying scriptures, like the Bhagavad Gita and Shrimad Bhagavatam. Или изучение писаний, таких как Бхагавад Гита, Шримад Бхагаватам. And then of course we have to cook, and when we cook we want to offer our food, we should have an altar like here. И конечно же мы должны что-то готовить себе и предлагать пищу Кришне. Для этого нам нужен алтарь, например, как вот здесь. The altar shouldn't just be for offering food only. There should be also, we should also sometimes offer arti. И алтарь не должен быть только исключительно для предложения пищи. Также очень хорошо предлагать алтарю арати, то есть службу. When we offer arti, then we can also sing the Vaishnava songs. А когда мы проводим арати, мы можем петь вайшнавские песни и петь Хари Кришна, киртан. Киртан is very, very important part of devotional service. Киртан – это очень-очень важная часть преданного служения. Киртан – it's not only playing the instruments and singing the Mahamantra, but it's also discussing topics of Krishna. Киртан, к нему относится не только вот игра на инструментах и воспевание Хари Кришна Махамантры, а также это включает в себя обсуждение философии сознания Кришны. We need these activities on a daily basis. И все, во всей этой деятельности мы нуждаемся на ежедневной основе. In our Krishna conscious centers, we have a morning program and we have an evening program. В наших центрах Хари Кришна мы таким образом проводим и утреннюю, и вечернюю программы. Now, of course, we can't expect everybody will go and live in the Krishna conscious center. Конечно, мы не ожидаем, что все перейдут, уйдут жить в эти центры Хари Кришна. But we have to make our home like a Krishna conscious center. Но мы можем свои дома в такие мини-центры превратить. We make an altar, we put Krishna's picture and the spiritual master's pictures. Вот, например, мы делаем такой алтарик, ставим изображение Кришны в центр, изображение духовных учителей. Regularly we will offer worship. И регулярно какое-то поклонение оказываем. That worship begins by offering obeisances. Которое начинается с того, что мы приносим свои поклоны алтарю. It's an important part of devotional service, offering obeisances. Что тоже является важной частью преданного служения, приносить свои поклоны. We like to do that whenever we meet the devotees. Whenever we meet other devotees, the first thing we do is say, please accept my humble obeisances. Мы рады всегда это делать. Первое, что мы делаем, когда встречаем преданных, мы говорим, пожалуйста, прими мои смиренные поклоны. Even we may write an email or some letter to someone, we will begin with, Dear Prabhu, please accept my humble obeisances. Даже когда мы вот переписываемся по интернету или просто письма пишем, мы первой строчкой пишем: «Дорогой Прабу, пожалуйста, прими мои смиренные поклоны». We get a phone call. We would say, "Oh, Hare Krishna Prabhu, please accept my humble obeisances." Или вот звоним по телефону, то же самое. Хари Кришна Прабху, пожалуйста, прими мои смиренные поклоны. And when we actually meet a devotee personally, physically, we will also say, please accept my humble obeisances. И когда мы реально встречаемся с преданными, то мы тоже говорим, пожалуйста, прими мои смиренные поклоны. This is all part of the Vaishnava etiquette, which is helping us to cultivate the mood of being a devotee of Krishna. Это часть вайшнавского этикета, которая помогает сохранять нам умонастроение преданного Кришны. I was with my spiritual master Srila Prabhupada one time in England,
And we visited a Hindu temple in London. Однажды вот со своим духовным учителем Шрилой Прабхупадой я был в Англии, мы посетили один индуистский храм в Лондоне. This Hindu temple was worshiping Brahma, Vishnu and Shiva. И в этом храме индуистском поклонялись Брахме, Вишну и Шиве. Brahma, Vishnu and Shiva are the Trinity, the gods of the material world. Брахма, Вишну и Шива называются Тринити, то есть это божества материального мира. Brahma is the creator, Vishnu the maintainer, Shiva the annihilator. Брахма это творец этого мира, Господь Шива его поддерживает, а Господь Вишну поддерживает, а Господь Шива разрушает. Brahma is in charge of the mode of passion. Vishnu is in charge of the mode of goodness, and Shiva is in charge of the mode of ignorance. Господь Брахма отвечает за гуну страсти, Господь Вишну за гуну благости, а Господь Шива за гуну невежества. So, Prabhupada told these people who were worshipping Brahma, Vishnu, and Shiva, he said, a devotee of Krishna will not only offer respects to Brahma, Vishnu, and Shiva, they will offer their respects even to a tiny insect like an ant, because they know the Supreme Lord Vishnu or Krishna is in the heart of all living entities. И там Шрила Прабхупада этим служителям этого храма сказал, что преданные Кришны выражают свое почтение не только Брахме, Вишну и Шиве, но даже незначительному муравью, поскольку в его сердце пребывают Вишну или Кришна. Шрила Прабхупада was explaining the humility of a Vaishnava devotee. Так Шрила Прабхупада объяснил смирение преданного Вайшнава. One who is actually in knowledge, for example, in Bhagavad Gita, Lord Krishna lists different items of knowledge. Например, в Бхагавад Гите Кришна перечисляет различные составляющие знания. And he says the very first item of knowledge is humility. И он говорит там, что первым признаком знания является смирение. So devotee of Krishna cultivates this humility by learning to offer respects to all other living entities. И он говорит, что преданные Кришны культивируют это смирение, предлагая свое почтение, уважение всем живым существам. This is described for us also by Lord Chaitanya Mahaprabhu in his Shikshastikam prayers. Это также описал для нас Господь Шри Чайтанья Махапрабху в своих молитвах Шикшаштаки. All of the devotees in the Krishna consciousness movement regularly recite the prayers of Lord Chaitanya. И все преданные Кришны в движении сознания Кришны регулярно повторяют эти молитвы Господа Чайтаньи. Right. Are you reciting them? Правильно же, вы повторяете эти молитвы? Yeah. Yeah. Some people nodded, yeah. Да, yeah. Все вот кивают, я вижу. We should be reciting, we should know these prayers. Мы должны их повторять, должны их знать. They are they describe all the features of the Krishna conscious philosophy. Ибо они описывают абсолютно всю, все стороны философии сознания Кришны. So, the third verse is particularly important. И третий стих этих молитв в особенности важен. It is said, one should string this verse on a thread and wear it around his neck for constant remembrance. И о нем говорится, что человек должен его повесить на нить, как бусы, на шею, и всегда носить. Just like many of you are wearing the tulsi piece around your neck. Например, многие из вас носят бусы из туласи вокруг своей шеи. Right? These beads help us to remember that we're devotees of Krishna. Ибо это помогает нам помнить о том, что мы являемся преданными Кришны. Srila Prabhupada said, just like people put a collar around the neck of their dog. Так же, как говорил Прабхупада, люди
одевают ошейник на свою собаку. So we are the dog of God. И также и мы являемся собаками Бога. And even if we are not able to remember God at the time of death, just simply by wearing these beads around our neck, it will protect us. И даже если мы не будем в состоянии помнить о Боге в момент своей смерти, то эти бусы, по крайней мере, защитят нас. Anyway, I was explaining the third verse of Shikshastikam. Lord Chaitanya Mahaprabhu said that we should offer all respects to others and we should not expect any respect for ourselves. Итак, в этой третьей молитве Шикшаштаки Господь Читания объясняет, что мы должны оказывать все должное почтение другим и не ожидать никакого почтения в свой адрес. We should be tolerant, like a tree. И мы должны быть терпеливыми, and подобно дереву. Devoid of all sense of false prestige. И избегать любого чувства ложного престижа. Pride is not a good quality. Ибо гордость — это нехорошее качество. Pride is a type of intoxication, and intoxication destroys austerity. Гордость подобна опьянению, а опьянение разрушает плоды аскетизма. We want to cultivate austerity. А мы как раз хотим аскетизм культивировать, взращивать себе. It's one of the principles of religion, one of the pillars of religion. Ибо это один из столпов религиозности, принципов. So, we're speaking about the importance of associating with devotees and respecting them by offering our respects to them. Итак, мы говорим об общении с преданными и об уважении, проявлении уважения к ним через принесение своих поклонов. Even one may be senior to another person, даже, still he will offer respects to that person. Даже если преданный является старшим по отношению к кому-то, он все равно принесет свои поклоны этому младшему. Because we are not offering respect to the body. We are offering respect to Krishna in the heart of everyone. Ибо мы не кланяемся телам, а кланяемся Кришне, который пребывает в сердцах этих тел. Lord Krishna describes in the Bhagavad Gita the activities of devotees. Кришна, Господь Кришна описывает в Бхагавад-гите деятельность преданных. That they're always offering obeisances to each other. И он говорит, что преданные всегда выражают почтение друг другу, кланяются друг другу. They're offering their respect to Krishna. И by doing this. Yeah. И делая это, они так выражают почтение Кришне. In Bhagavad Gita, there's one chapter 12, the most confident, oh, chapter 9, the most confidential knowledge. Lord Krishna describes four activities, which are the essence of the most confidential knowledge. И в 9 главе Бхагавад-гиты, которая называется «Самое сокровенное знание», Кришна описывает 9 видов деятельности, 4 вида деятельности, которые составляют как раз это самое сокровенное знание. The user mind to think of Krishna. Первое – это использовать свой ум, чтобы думать о Кришне. They worship Krishna. А второе – поклоняться Кришне. They're Krishna's devotees. Become devotees. А третье – стать преданным Кришне. And they bow down before Krishna. И четвертое – кланяться Кришне. So, this is part of the process of devotional service. Все это вот часть процесса преданного служения. Just learning to respect everyone as a part and parcel of Krishna. То есть учиться уважать каждого как неотъемлемую частицу Кришны. We don't just see the body, but we see Krishna in the heart of everyone. Мы не видим просто тела, мы видим Кришну в сердцах каждого. So when we take up devotional service, after practicing devotional service for some time,
we will want to have a spiritual master, a teacher. И когда мы вот так общаемся с преданными, практикуем преданное служение, мы неизбежно захотим принять духовного учителя. Initially, even in the very beginning, we may be eager to have our own spiritual master. В начале у нас, даже с самого начала, у нас тоже может такое появиться желание обрести духовного учителя. So new people in Krishna consciousness are encouraged to take shelter of Srila Prabhupada. И поэтому новых новичков в сознании Кришны всех вдохновляют принять убежище у Шрилы Прабхупады. You can see Srila Prabhupada's pictures many places here. Видите, здесь в многих местах есть изображение, фотографии Шрилы Прабхупады. Prabhupada is the founder of the Krishna consciousness movement, and he is the spiritual master for all the members in this society. И Шрила Прабхупада является основателем этого движения, и он является духовным учителем, таким образом, для каждого члена этого движения. Everyone is encouraged to read Srila Prabhupada's books. Каждому советуется изучать книги Шрилы Прабхупады. And you should also read about Srila Prabhupada's life and how he took so much trouble to begin this Krishna consciousness movement. И также очень рекомендуется читать о жизни Шрилы Прабхупады, о том, через сколько трудностей он прошел, чтобы основать это движение сознания Кришны. Of course, Srila Prabhupada personally came to Moscow and recruited the first devotee in Krishna consciousness. И как, конечно, Шрила Прабхупада отправился в Москву и там обратил как бы первого преданного в сознании Кришны, русского. So Srila Prabhupada is the founder of the movement, and he gives us instruction, but he cannot give us initiation. Итак, Шрила Прабхупада основатель этого движения, он духовный учитель для каждого. Тем не менее, он не может дать нам посвящение. First of all, we take instruction, and we can take instruction from more than one person. We can have several instructing teachers. Прежде всего, мы получаем наставления, и дающих эти наставления может быть больше, чем один. У нас может быть много таких наставляющих духовных учителей. We will have many questions in the course of our Krishna consciousness. We will want to inquire from people. We will want instructions, and we should take this from the qualified people, from the senior devotees. У нас может появляться много вопросов в сознании Кришны. Мы будем задавать их каким-то более старшим преданным и так вот получать их помощь как наставляющих учителей. After taking instructions from them, then we may want to go on and eventually take initiation. И получая таким образом наставление, мы продолжаем, и в конце концов мы подходим к моменту посвящения, инициации. So with the connection with the spiritual teachers, with their instructions, then we begin the process of devotional service more seriously. And the purpose of that is to get rid of the anarthas, or the dirty things within our heart. Итак, мы получаем наставление, в конце концов получаем посвящение, и продолжаем процесс преданного служения, целью которого является очиститься от грязи в своем сердце, которая называется анартхи. Right. Anartha. Artha means, first of all, what we want. The things we want, and anartha means the things we don't want. Anartha, artha означает вещи, которые желательны, которые мы хотим, а anartha это то, что нежелательно. Right? So we want to get rid of these things from the heart, and it's done through the activities of devotional service. Итак, мы хотим избавиться от подобных вещей в своем сердце, и это делается через процесс преданного служения. But we should recognize what are these things in the heart which we don't want, which we want to get rid of. Но мы должны распознать их, должны знать, от чего же мы хотим избавиться в своем сердце. This is important to understand, because this is a major part of our Krishna consciousness. Это очень важно понимать, ибо это важная, фактически главная составляющая
нашего процесса преданного служения. Once we get rid of these dirty things from the heart, then our progress comes very rapid. Если мы избавимся от этой грязи в своем сердце, то наш прогресс сознания Кришны будет очень скорым. But it's not easy to get rid of this contamination from the heart. Но не так-то легко избавиться от этого осквернения в сердце. So we are going to describe some of the things which are there in the heart. И мы сейчас опишем некоторые из этих вещей в наших сердцах. Different teachers describe them in different ways. Разные учителя представляют их по-разному. Now one teacher, he describes that there are four kinds of anarthas. One is, first of all, due to piety, that there are some things, that dirty things in the heart, due to our piety. Например, одни учителя говорят, что один из видов грязи представлен нашей праведностью. Then there are dirty. Они говорят, да, что четыре есть вида грязи, один из которых составляет праведность. Then there are some dirty things in the heart due to our impiety. Вторая вещь в этом ряду – это грязь вследствие неправедности. Then the third thing is due to our offenses. Третье – это наши оскорбления. And the fourth thing is due to our devotion. И четвертое – это следствие нашего неверно совершаемого служения, преданного служения. So I will explain about these four types of things. Я постараюсь объяснить вам эти четыре анартхи. First of all, we said there's contamination in the heart due to our piety, due to us being a good person, due to us being charitable, kind to others. Итак, первое – это порождение нашей праведности, так называемой, когда человек считает себя хорошей личностью, хорошим человеком, очень добрым, очень щедрым, который жертвует другим. Now somebody may be very, you know, they may be very kind, and in their past life they did a lot of charity. So then in this life they're very wealthy. They have a lot of money, or they have a lot of fame, a lot of success. This is due to their past piety in their previous life. Например, если мы видим человека в этой жизни очень известного, богатого, хорошо такого расположенного в обществе, мы должны понимать, что это следствие его благотворительности, пожертвований различных другим в прошлых жизнях. It's not by chance that somebody is rich or successful. Такой человек очень успешен, и это не является случайностью, когда мы видим, что какой-то человек очень богат и успешен в этой жизни. They must have done something good in their previous life to deserve it. Чтобы заработать, заслужить это, он, несомненно, в прошлых жизнях делал что-то благочестивое. But the problem is that they become attached to this. Но здесь есть, кроется проблема, ибо человек привязывается к такой ситуации. Someone may have money, and he's thinking how to get more money. Тот, у кого есть деньги, он обычно размышляет о том, как их получить еще больше. Nobody ever thinks I have enough money now. Никто обычно не думает, ну вот сейчас у меня денег достаточно. Thinking how to get more, how to increase the wealth. Обычно все думают, как же увеличить свое состояние. And this is an obstacle to their cultivation of devotion. И это не что иное, как препятствие для взращивания преданности в сердце. Somebody has some fame, he's given some big position of importance, but he wants to get more. Подобно этому, тот, у кого есть слава в обществе, какое-то положение видное, он также хочет еще больше этого, увеличить свою славу. Even though they're trying to practice devotional service, they're thinking to get more, to be famous, to be success. Эс-девоти? Yeah. И даже когда он становится преданным, его тревожит мысли о том, как стать очень известным, очень успешным преданным.
this is an obstacle to pure devotion. И это тоже препятствие для чистой преданности. Now somebody may, we said also there's contamination due to not piety, but due to being impious. Также есть анартха, нечистота вследствие уже неблагочестивости, греховности. And because someone was not pious, therefore we find that they're put into a difficult situation in their material life. Следствием греховности, неблагочестия человека является то, что он всегда находится в каких-то трудных ситуациях в этом материальном мире. They're lamenting, I'm not rich, I don't have money. Он постоянно скорбит внутри себя, о, я не богат, денег нет совсем. Or they're lamenting, I'm not famous, I'm not a success. Или, о, я такой безвестный, никто меня не знает, я такой неудачник, неуспешен. And because they're always thinking like this, they cannot properly devote themselves to the service of Krishna. И поэтому результат тот же самый, если человек так думает, он не может сосредоточиться на процессе преданного служения. Devotional service is not performed on the material platform. Ведь преданное служение не совершается на материальном уровне. It's a spiritual activity. Это духовная деятельность. It does not depend on our material situation. Она никак не зависит от нашего материального положения. It does not matter if you're rich or poor, famous or not famous. Совсем не важно, вы богаты или бедны, известны или безвестны. Devotional service is open to anyone and everyone. Преданное служение доступно всем и каждому. It does not matter about your birth. It does not matter about your education. Совершенно не важно ваше рождение и образование. It simply depends on the feeling of the heart, the devotion which we have. Преданность, она зависит только от преданности, от чувств, которые мы испытываем к Господу Кришне. So, being pious or being impious can both be a contamination to our devotional service. И таким образом, что благочестие, что неблагочестивость являются препятствиями к преданному служению. And we said, devotion, bhakti, can also be an obstacle or a contamination to our devotional service. И также мы сказали, что сама преданность, бхакти, может быть препятствием или осквернением в нашем сердце для этой же бхакти. Because one may be recognized as a devotee, and he may be given honor and respect, and it may become pride. Как это происходит? Если человека начинают уважать и почитать и выказывать какое-то почтение как такого продвинутого преданного в сознании Кришны, то у него в сердце может родиться гордость. As a devotee, as a big leader, a teacher, he may be honored, he may have many disciples all worshiping him, he may become very proud of his position. Например, у человека появилось много учеников, или он стал большим лидером, и ему все выражают почтение, и у него может родиться гордость за свое положение. And as a teacher, it's his duty to see fault in his students. Например, учитель, его обязанностью является видеть недостатки своих учеников. And he may spend his whole time criticizing people, criticizing the student, you lazy, oh, you stupid, oh, you did this wrong. He may find so many faults. И вот так он может проводить свои дни, постоянно критикуя своих последователей, учеников. О, ты такой лентяй, а ты такой тупой, а ты это неправильно сделал. Вот так дни его проходят. That is his duty as a teacher. Хотя это его обязанность как учителя. But he may not be seeing his own faults. Но при этом он может забывать о своих собственных недостатках. He may be thinking, I am perfect.
и начать думать, я-то вообще совершенен уже. Thinking, у меня же вообще никаких недостатков. И вот это является осквернением в сердце. One will become attached to having many students. Человек может привязаться к тому, что у него много учеников. One can be attached to his material situation. Он может привязаться к своей, к своему материальному положению. He may even become greedy for wealth. И даже стать жадным до богатства. Just like devotees, as our devotees go out to distribute books, they must be careful not to become too greedy to simply take the wealth of people. Например, даже преданные распространяющие книги, они не должны привязываться к вот этой самой ситуации, что они получают какие-то деньги от людей. Our duty is to give knowledge about Krishna. Ибо нашей обязанностью является распространять знания о Кришне. Without considering how much people are giving or how much we are taking from them. Не особенно-то учитывая, сколько мы получили от людей, сколько они нам дали денег. Devotional service is a very scientific process. We have to follow it very carefully. Так сознание Кришны – это очень научный процесс, которому нужно следовать очень осторожно, внимательно. There are serious contaminations, very dangerous contaminations in the heart, and we have to work to cultivate to remove them very carefully. Итак, могут быть осквернения даже вследствие выполнения преданного служения, и их нужно очень осторожно, тщательно вычищать из своего сердца, устранять. So I was explaining there are four kinds of anarthas, four kinds of contamination. Так мы говорили о четырех видах анарт, осквернений. One was due to being pious, and one was due to being impious. Первое вследствие благочестия, второе вследствие греховности. One was due to devotion. Третье вследствие самого преданного служения. And the fourth thing is due to offenses. И четвертое – это следствие оскорблений. There are different kinds of offenses. Есть разные виды оскорблений. For example, there are 10 offenses in chanting the holy name. Например, есть 10 оскорблений, которые можно нанести во время воспевания святого имени. The devotees generally every day we like to recite the 10 offenses. Обычно вот каждый день преданным может нравиться повторять эти 10 оскорблений перед воспеванием. Right? Yes? Да. Know the 10 offenses? Знаете же 10 оскорблений? Yeah, we're supposed to know. Мы должны знать. Right? Every day, because we're chanting every day, so we should know what offenses to avoid. Ибо мы воспеваем каждый день, поэтому и каждый день, по идее, надо и напоминать себе, чего нужно избегать при этом. It is said that one may chant the holy name for many births. But if we do not chant without offense, we will never get the goal of the chanting, which is love of God. Говорится, что можно успевать множество жизней, но если при этом мы не избавимся от оскорблений, то мы никогда не получим результат этого воспевания, которым является любовь к Богу. So very important is to chant the holy name without offense. Поэтому очень важным является воспевание святого имени без оскорблений. And the most common offense is inattention while chanting. И одно из самых распространенных оскорблений – это невнимательность при воспевании. That while we're chanting, our mind is thinking so many other things. Мы воспеваем, а ум наш при этом думает о столь многих других вещах. We're chanting, but we're thinking, what's for breakfast? Or what's for prasadam? Мы воспеваем, например, думаем, так, что сегодня на завтрак, на просад. People are chanting. I often see people chanting. The hand is in the big bag, and the other hand has a mobile phone, and they're looking at their mobile phone.
Или вот человек воспевает, а в другой руке у него телефон. So the concentration is not on the chanting. То есть он не сконцентрирован на воспевании. They're looking at their WhatsApp and all of these other things. Он там, send me a message. Он там смотрит, кто по WhatsApp мне послал письмо. Concentration has to be there in the chanting of the holy name. Otherwise it becomes offensive. То есть если наше внимание не сосредоточено на воспевании, это сразу становится оскорбительным воспеванием. The result of offensive chanting is we lose our taste for devotional service. А какой же результат такого оскорбительного воспевания? Он таков, что мы теряем вкус к преданному служению. And material desires come up in our heart. И материальные желания начинают всплывать в нашем сердце. But where there is proper chanting, then we lose our interest in material life. И наоборот, если мы правильно воспеваем, то мы теряем наш интерес к материальной жизни. Devotional service is often compared to the eating process. Преданное служение часто сравнивается с процессом вкушения. Just like a hungry person, once they eat food, then they gradually feel relief from hunger. Так же, как вот вкушающий человек во время этого процесса постепенно избавляется от чувства голода. As they go on eating, they feel satisfaction, strength, nourishment. И продолжая кушать, есть, человек чувствует удовлетворение, вкус и силу, да. And they forget about their hunger. И забывают про свой голод. They feel satisfied. И чувствуют удовлетворение. In the same way, when we do actual devotional service, pure devotion, we forget all the material desires. Вот точно так же, если правильно совершать преданное служение, мы постепенно забудем все свои материальные желания. It's all forgotten by our, because we're so busy in the service of Krishna. Все это будет забыто, ибо мы будем очень заняты в преданном служении. Detachment has to come where there is proper devotion to Krishna. Ибо там, где есть правильная преданность Кришне, обязательно будет присутствовать отреченность. Krishna is like the sun, and Maya is like darkness. Кришна подобен солнцу, а Майя подобна тьме. Where there is the light of Krishna, there can be no darkness of Maya. И там, где есть свет солнца Кришны, там не может быть тьмы Майи. Now it is dark. Вот сейчас темнеет, ведь. Because the sun has set. Просто потому что солнце заходит. But so long as the sun was present, there was no darkness. Но пока солнце присутствует на небе, о тьме нет речи. Darkness does not conquer light. Тьма никогда не может победить свет. So when we take shelter of Krishna through chanting His holy name, then we conquer over the material energy. Вот подобным же образом, если мы принимаем убежище у Кришны через воспевание святого имени, тогда мы побеждаем материальную тьму. If we want to chant the holy name properly, we have to practice. It takes a lot of time and attention. Если мы еще не воспеваем правильно святое имя, мы должны практиковаться в этом. Это требует времени и внимания, много внимания. Srila Prabhupada was sitting one morning chanting japa. Однажды утром Шрила Прабхупада сидел и воспевал джапу. And devotee came into his room, offered obeisances to Prabhupada. Преданный в это время зашел в его комнату, поклонился ему. And Prabhupada looked at him, and Prabhupada said, it has taken me 32 years to perfect this chanting. Прабхупада посмотрел на него и сказал: "А у меня заняло 32 года вот так совершенствовать свою джапу, это повторение на четках". In other words, Prabhupada was telling us, don't think it's a quick thing. It's going to take time. Другими словами, Прабхупада нам говорит:
не думайте, что это какая-то быстрая, дешевая вещь. Это займет время. You have to practice. И время, которое вы потратите именно на практикуя это. And we have to chant at least 16 rounds. И это при том, что мы должны как минимум 16 кругов повторять каждый день. This is the standard for devotional service. Таков стандарт преданного служения. It takes some, and we have to make some effort on our part. То есть мы должны усилия приложить. It is not just, О, Кришна, give me mercy. Не так, что, О, Кришна, будь милостив ко мне. We have to also work. Мы должны еще трудиться. There are two sides. There is mercy, and there is our own effort. Ибо две стороны присутствуют. Наши усилия и милость Кришны. We need both. И мы нуждаемся в обоих. So we have to make great care to avoid these offenses in chanting. Итак, нужно очень тщательно стараться избегать этих оскорблений при воспевании. That's only, we said there's different kinds of offenses. There's offenses in chanting the holy name. There's also offenses in devotional service, what we would call seva aparad. Итак, мы говорим о различных видах оскорблений. Мы сказали об оскорблении при воспевании немножко. Есть еще оскорбления при выполнении преданного служения. Их называют сева аппаратхи. These offenses are described for us in the book called Nectar of Devotion. Они описаны для нас в книге «Нектар преданности». You can read different offenses which are there. For example, if we perform the worship of the deity in an impure manner, when we're not clean, then it's offensive. Вы можете почитать об этих оскорблениях в этой книге, например, поклоняться божествам Кришне в нечистом состоянии. So, another kind of apparat is in Vaishnava apparat. Другой вид аппарат это Вайшнава аппаратхи. We can nullify the offenses of our service through chanting the holy name. Например, аппаратхи, оскорбления при воспевании можно уничтожить, нейтрализовать при воспевании святого имени. Но we can nullify the offenses in chanting the holy name by more chanting. А оскорбление самого святого имени нам аппаратхи можно нейтрализовать и искупить еще большим воспеванием самим. But if we commit an offense against a devotee, it's very serious, and we have to go to the devotee and personally get forgiveness. Но этого нельзя сделать в случае с вайшнава аппаратхами, оскорблениями преданных. В таком случае нужно к самим преданным идти и просить у них прощения. Offenses against devotees means we criticize someone, we find fault with them, we complain about them, we say, oh, he's a nasty person, we have nothing good to say about them. Оскорбление преданных – это когда мы критикуем их, находим их недостатки и жалуемся, распространяем эти слухи. Ой, вот такой негодяй, вообще ничего хорошего у него не осталось. Generally, we see faults in other people. It is often out of envy or out of fear of them. Как правило, мы видим недостатки в других людях по двум причинам. Из-за зависти или из-за страха перед ним. So we encourage all the devotees, don't see faults in others, but see our own faults. И поэтому мы вдохновляем преданных на следующее. Не ищите недостатки в других, лучше обратите внимание на собственное. It's only the spiritual master, the guru, who's supposed to see the faults in a person. Потому что это единственная обязанность гуру, исключительно гуру, видеть недостатки в других. If we're not the spiritual master, we have no right to see the fault in somebody else. И если мы не являемся духовными учителями, то у нас нет никаких
основание и право на то, чтобы видеть недостатки в других и искать их. If we're not perfect ourselves, we shouldn't see fault in anyone else. Ибо как можно видеть недостатки в других, когда мы сами не являемся совершенными? We give the example that there's one hole in the needle, but there's many holes in the basket, in the sieve. And the sieve is complaining to the needle, oh, look at this hole in you. Поэтому дается пример сита, у которого множество этих отверстий и иголки с одной дырочкой. И это сито, обращаясь к иголке, говорит, о, ты посмотри, у тебя дырка. Само при этом все дырка. So in the same way, because we are full of faults and we are finding fault with somebody else. То есть мы полные сами недостатков, пытаемся искать их в других. So we have to see our own faults and take care of our own faults and not worry about others. Лучше позаботиться о собственных проблемах и не искать их в других. Rather, we're encouraged to see the good in others. Скорее наоборот, нужно стараться видеть хорошее в других. There's a famous example that one time one man came to Prabhupada's and he was complaining about devotee, that there's so all his devotee is so bad, he did so many things wrong, all he did was complain. And so then Prabhupada said, did he do anything good? And then the devotee said, well, he does good kirtan. So then Prabhupada said, then why don't you just simply say that? Why only complain about his faults? Why can't you see the good? Вот знаменитый пример приводится в таком случае, когда один преданный пришел к Прабхупаде и стал жаловаться на другого преданного, говоря, тут так много у него проблем, недостатков, то сделал не так, это. И так жаловался, а Прабхупада спросил его, ну а что-нибудь хорошее вообще он сделал, есть у него что-то хорошее? Он говорит, ну вообще он хорошо киртаны поет. И Прабхупада сказал, вот почему бы тебе только об этом не говорить в отношении него и не жаловаться ни на какие его недостатки. So there is the bee, and the bee likes to go to the honey, to the sweet thing. And there's the fly, and the fly likes to go to the sore, to the dirty place, to the infection. Так же, как вот есть пчелы, которым нравится летать от цветка к цветку, искать только нектар. И есть мухи, которые ищут какие-то грязные места, какие-то раны, и туда летят. So we encourage devotees to avoid offense. Always try to be like the bee and see the good, go for the honey, see the sweet. И мы вдохновляем преданных именно видеть только хорошее в преданных, и стараться избегать оскорблений, замечая их недостатки. То есть стараться нужно стать пчелами, ищущими только нектар. We want to come to the level of pure devotional service. Ибо мы хотим прийти, в конце концов, к уровню чистого преданного служения. And that means to get rid of these anarthas. Что значит полностью избавиться от всех этих видов анартх. Then our real devotional service begins. Вот только тогда начнется наше настоящее преданное служение. Okay, so we will ask for some questions. Хорошо, а теперь, может быть, вопросы будут у вас? Я хотел спросить. Гордыня, она получается из всех стопов религии, в первую очередь бьет именно по аскетизму, да? На остальные меньше, что ли? На остальные столбы? Меньше влияет гордыня на остальные. Именно на аскетизм бьет, да? А на другие не бьет, да? Да. So it means with pride more influence on only on austerity, not on other principles like purity and so on, more for austerities. Oh, did I disconnect? Sorry, pride. Pride means pride only influence on austerities, not on other three principles of religion. Yes,
Pride, we said pride is a kind of intoxication. Да, то есть мы уже сказали, что гордость это вид опьяненности такой. And when we're proud, we want like to do austerity. А когда мы чем-то гордимся, то есть как бы у нас все хорошо, нам не нравится совершать какие-то аскезы, прилагать усилия. We tell someone, you know, we want you to be a vegetarian. We're going to give you a meal, but there's no meat, fish or eggs. And someone says, what? You give me a meal without meat, fish and eggs? What kind of meal is this? You know, some pride is there. They think, you know, I have to have meat. Например, мы кому-нибудь предлагаем блюдо без мяса, рыбы и яиц, и человек с гордостью такой говорит, как, что ты мне подсовываешь, как это я буду есть что-то без моих любимых мяса, рыбы и яиц. Это гордость. Sometimes bring people into the temple and show them the temple, and then we say, you know, we bow down, and they'll say, well, I'm not going to bow down. You know, some pride is there. They don't want to bow down. Или другое проявление гордости. Мы кого-то приводим в храм, все показываем ему, говорим, вот здесь обычно вообще надо поклониться. Он говорит, да ты что, как еще я буду кланяться? One man was saying to Prabhupada, why should I bow down? Один человек сказал Прабхупаде, почему это я должен кланяться? So Srila Prabhupada said to him, he said, well, if you do not bow down to Krishna, you have to bow down to old age, you have to bow down to disease, and you have to bow down to death. И тогда Шрила Прабхупада ответил ему, ну, если не будешь к Кришне кланяться, тогда будешь вынужден кланяться старости, болезням и смерти. We are happy to bow down to Krishna. Are you happy bowing down to old age, disease and death? Мы, например, счастливы, поклоняясь Кришне, а ты счастлив, склоняясь перед старостью, смертью и болезнями? То есть Прабхупада сказал этому человеку, это тебе решать, кому кланяться. We bow down willingly, but you are forced to bow down. Мы вот здесь кланяемся добровольно, а тебя заставляют склоняться. So in this way, Srila Prabhupada was showing how foolish it is to be proud. То есть Прабхупада показывал, а какой глупостью является вот эта ложная гордость? The tree which has no fruits grows very tall. Обычно деревья, которые не приносят плодов, растут, вырастают такими высокими, большими. Bamboo, big, stiff. Бамбук, например. Straight. Такой прямой, ровный. It won't bow down. Никому не кланяется. But the tree which has nice fruits, which has many apples or pear, the branches are bending down. Но все, кто видели вот плодоносные деревья, например, яблоки, там персики, они вот прям все такие изогнуты, склоненные к земле. In the same way, the person who has good qualities, he will bow down. И подобным же образом у человека с хорошими качествами, вот есть всегда вот это желание склоняться перед другими, He's перед humble. Кришной. Он очень смиренен. But that proud person, he's big and straight, he won't bow down. Но вот такой гордый, такой ровный, такой высокий, он никому не хочет кланяться. He's forced to bow down. Но его заставят склониться. Должны ли мы, то есть, все-таки анархи, ну, с ними индивидуально как-то пытаться бороться, работать, или достаточно просто безоскорбительно воспевать Святое Имя, и они сами уходят? Should we make special endeavors in order to overcome with all these anarchas, or we one by one, yeah, separately? Or is it sufficient just to continue chanting and we will vanish out? Well, we have to know about these anarthas. We have to be able to recognize them. Ну, в первую очередь, мы должны знать об этих анартхах и уметь их в себе распознавать. Then we can take action to overcome, to remove them.
И затем мы можем уже предпринять какие-то усилия, чтобы их устранить. If we simply go on with our devotional service and think, well, Krishna from the heart will purify me, it may happen, Krishna may direct us, but it may take a long time. Но если мы будем думать, ну, Кришна, я просто буду продолжать свое преданное служение, и Кришна сам все из сердца вычистит, это может тоже произойти, но это займет больше времени. But we may be fortunate and get the mercy of a devotee who instructs us in these anarthas. Мы можем быть удачливыми, получить милость преданных, которые разъяснят нам все об этих анартхах. He makes us aware of these things, and we become more conscious to avoid them. Они заставят нас как бы более сознательно обратить внимание на эти анартхи и на попытки избежать их. So hearing is very important. То есть слушание очень важно. We need to hear about these different anarthas, about the different obstacles which are there in our devotional service. And then we can become more determined to remove them. И если мы слушаем об этих анартхах, то как бы распознаем их, то тогда мы можем стать более решительными в том, чтобы избегать их. But if we just casually go on with our Krishna consciousness, oh, it's okay, one day everything will become fine, everything, one day I'll become a pure devotee. Но если мы просто вот продолжаем преданное служение и думаем, ну, все нормально, однажды я так или иначе стану чистым преданным. Yeah, it may happen one day, but Krishna may be also sending devotees to you to instruct you, to instruct us, to help us. Может быть и так, но также Кришна может и послать нам преданных, которые объяснят нам все эти вещи. So it's not only from the heart. То есть, другими словами, это не только изнутри сердца происходит. Krishna also sends his devotees. Ибо Кришна не только в сердце, Он посылает к нам извне преданных, которые наставляют нас. We have to be able to take advantage. И мы должны быть способны получать благо от их наставлений. Any other question? Еще вопросы? Об анархах, да, Кришна нам подсказывает, когда убивает демонов, да, вот этих Вриндаван, например. И каждый демон олицетворяет какое-то. Можно ли нам как бы вот к себе применять, да, вот это, и как, ну, вспоминая вот этих демонов, да, что вот этот демон живет во мне? Аллегория. Аллегорично, да. И видеть вот олицетворение. Вот, должны ли мы думать, что эти демоны у нас живут в сердце? Ну, или что не то, что они живут в нашем сердце, а то, что мое сердце нечисто, да, и вот я на каждый же демон отождествляет какую-то, да, вот, например, анарху, да, что вот эта грязь у меня есть, да, и вспоминаю, так вот, можно так поинтовать о Гришне, например, что в виде даже своей анархии. It seems like we can remember Krishna, even seeing our anarthas, because different anarthas they personified in different demons which been killed by Krishna, and when we remember this, we remember Krishna. Is it right? Yeah. Да, да, правильно. Yeah, different demons represent different anarthas. Разные демоны есть, которые представляют разные анартхи. Krishna killed these different demons. Кришна убивает этих разных демонов. И так устраняет анартхи. But it's not just only remembering the pastime, but we have to also remember what is the anartha and be careful to avoid it. И нужно не только помнить об этих играх убийства демонов, но также и о самой анартхи помнить и как избегать ее. Правильный вопрос.
Yeah, people like to hear Krishna's pastimes. They enjoy hearing pastimes, Krishna killing different demons. Например, людям нравится преданным слушать о том, как Кришна убивает разных демонов, они наслаждаются этим. So Bhaktivinoda Thakur compares these different demons to different anarthas. Бхактивинода Такур сравнивает этих разных демонов с разными анартхами. So by remembering these, how Krishna killed these different demons, we can understand how to overcome these anarthas. И помня о том, как Кришна убивает этих разных демонов, это может нам помочь преодолеть разные анартхи. We should become aware of these things, of the different anarthas. То есть be careful to avoid them. Мы должны как бы осознавать эти разные анартхи и быть тщательно стараться их избегать. И это фактически одно из самых сложных в сознании Кришны дел. The other parts are easy. Все остальное просто, легко. Coming to the association of devotees, общаться с преданными. Taking up devotional service, совершать преданное служение. But it's getting rid of all these anarthas, getting through this stage of removing the anarthas is a challenge. Но пройти вот эту стадию анартха, невритти, освободиться от анарт сердца, это очень непросто. We have to go on. It's a constant battle. Нужно продолжать, это постоянная битва. Even one may have been in Krishna consciousness a long time, the anarthas can still be growing there in the heart. Даже если человек уже долгое время в сознании Кришны находится, анарты могут продолжать расти в его сердце. We have to pull them up, we have to pull out these weeds. Нужно их вырвать с корнем. Maharaj, yes. About this anartha, recently when Lord Balaram appearance there was, is described with demons which been killed by Lord Balaram, whose representative is spiritual master. We cannot rid ourselves from this type of anartha. And one of them is Pralambasura, who represents, besides all, lust, and is it said that without mercy of spiritual master, we cannot get rid from lust by ourselves. We should get mercy, help from spiritual master, and it can be that we don't get much help from spiritual master. He don't guide us in, we can say, day by day life in devotional service. How we can understand this properly? That from, for example, this particular anartha, we can get rid with the help of spiritual master. Вот касательно этого вопроса, вот тут недавно был день явления Господа Баларамы, и говорится, что демонов, которых убивает Баларама, мы не можем сами победить в своем сердце, то есть те анартхи, которые представлены этими демонами. И один из этих демонов – Праламбасура. И он представляет там, наряду с другими вещами, вожделение. То есть, говорится, от вожделения невозможно избавиться самому, а только с помощью духовного учителя, представителя Баларамы. И вот я спросил, как вот это понимать, если, допустим, мы не получаем помощи регулярно от духовного учителя, вот нас не, ну, в ежедневной нашей жизни как бы не видит, не руководит нами, вот как это происходит на практике, что духовный учитель помогает победить. We have to remember the spiritual master comes in many forms, not only in the form of the initiating guru, but in the form of the instructing gurus also, and in the form of the
spiritual master in the heart, the Chaitya Guru. Мы должны помнить, что духовный учитель представлен не только нашим инициирующим духовным учителем, но также и духовными учителями, которые дают нам наставления, и также изначальным духовным учителем в сердце Чайтья Гуру Кришной. I was saying, Srila Prabhupada is the spiritual master for all the devotees in the movement. Я вот сказал уже, что Шрила Прабхупада это духовный учитель для всех членов в нашем движении. So the help of the spiritual master comes through their teachings. То есть помощь духовных учителей приходит через их учение. We have to read the books. We have to read the books written by Srila Prabhupada. Мы должны читать книги, написанные Шрила Прабхупадой. In the Bhagavad Gita, we see Arjuna asking Krishna about lust. And Lord Krishna describes how to conquer lust. В Бхагавад-гите Кришна описывает, Арджуна спрашивает Кришну о вожделении, и Кришна отвечает ему, как победить вожделение. Lord Krishna describes to Arjuna that we can conquer lust by regulating the senses. И Кришна отвечает, что победить вожделение можно, отрегулировав свою чувственную деятельность. And cultivating transcendental knowledge. И культивируя трансцендентное знание. So we can take shelter of Srila Prabhupada's teachings, his Bhagavad Gita, his commentaries on Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. They will all help us to get rid of that lust. И нужно принять убежище у этих наставлений Шрилы Прабхупады, Бхагавад Гиты, Шримад Бхагаватам, которые помогут нам преодолеть это препятствие вожделения. There are two ways to associate with the spiritual master. One is through the body, and the other is through his teachings. Есть два вида общения с духовным учителем. Один – это общаться с его телом, физически с ним, и второе – общаться с его учением. The body of the spiritual master is not eternal, but the teachings are eternal. Тело духовного учителя не обладает, не принадлежит к внутренней энергии, вернее, прошу прощения, к вечности, не вечно, а учение, оно духовного учителя вечно. It's more important. It's even more important, therefore, to associate with the spiritual master through his teaching. И поэтому более важным является общение с духовным учителем через его учение. So we can all do that by reading regularly the books. Мы все можем это делать регулярно, читая книги, hearing his lectures, слушая лекции его. Many different ways we can associate with the spiritual master. То есть многими способами мы можем общаться с духовным учителем. And remember, the spiritual master is not just one, but he comes in many forms. И помните, что духовный учитель это не один человек, он проявляется через многих личностей. When we take advantage of their association, then certainly we can conquer over lust. И когда мы воспользуемся их помощью, то несомненно мы победим вожделение. Татьяна. Вот тут еще вопрос просто из скайпа. Я прочитаю. Махарадж в начале лекции говорил о важности садху-санги. Можно уточнить, садху-санга подразумевает общение с осознавшими себя душами, чистыми преданными, будто вайшнавами. Именно такая садху-санга нужна для нас. So, you mentioned about, described about садху-санга level, and it means association with self-realized soul. Or just we can say general devotees means not so advanced. We will associate with devotees of all different levels. We can. Yes. Мы можем общаться со всеми видами преданных. We have to associate with them in different ways. Somebody is a self-realized soul, so then we will be associate with great care and attention and serve them. Например, если кто-то является осознавшей себя душой,
то мы с великим вниманием и почтением будем общаться с ним. And somebody is equal with us, so we will associate with them also in a friendly way. Кто-то вот уже равен, чуть ниже, кто-то равен нам, и уже будем по-другому общаться, уже в дружеском настроении. And someone may be junior, so we will show compassion on them. А кто-то младше нас, и мы будем ему уже оказывать сострадание, как бы помогать ему. So we don't say, oh no, you're not a self-realized, so I don't want to associate with you. То есть мы не скажем так, о, ты не самоосознавшая душа, поэтому с тобой общаться вообще не буду. No, we want to associate with all the devotees. Нет, мы хотим общаться со всеми перед нами. We recognize devotees are on all different levels, but they all carry Krishna in their heart. They've begun the process of devotional service. They're chanting the holy name. So we want their association. То есть мы общаемся со всеми видами преданных, мы понимаем, что они все приняли преданное служение, несут Кришну в своем сердце, повторяют святое имя, и мы хотим их общения также. In Nectar of Instruction, Rupa Goswami describes that a devotee will mentally honor somebody who's chanting the holy name of Krishna. Например, в «Нектаре наставлений» Шрила Рупа Госвами описывает, что преданный будет в уме выказывать почтение любому, кто воспевает Святое Имя. He will offer his respects to a devotee who has taken spiritual initiation and is engaged in worshiping the deity. А тем преданным, которые уже приняли посвящение и поклоняются божествам, он будет вот, физически выказывать почтение внешне и будет с ними общаться. He will associate and faithfully serve a devotee who is fixed in undeviating devotional service and is without the propensity to criticize others. И будет общаться, стремиться к общению, к служению и слушанию от тех, кто полностью утвердился в преданном служении и в чьем сердце не осталось и следа желания критиковать других. So in this way we recognize devotees are on different levels, but we will associate and we will respect them. То есть, хотя мы будем распознавать, различать разные уровни преданных, тем не менее мы будем стремиться к общению с ними и будем общаться с ними. Hare Krishna. Okay. Any other? Okay, well, yes. Почему, когда воспеваешь святые имена, так важно концентрироваться на том, сколько раз ты это воспел? Почему так важно именно 16 кругов читать джапы, а не, допустим, прочитать один, но качественно, сильно, концентрированно. Почему вот именно цифры так важны? Why is this so much stressing on this we can say numerical level of our chanting with 16 rounds? Why not we can, for example, chant one round but with all our hearts, with all our attention and so on? Why it's number is so important? Uh-huh. Well, just like when we were beginning to learn reading and writing, you know, teachers would often tell us you have to write this word 10 times. Например, когда мы учимся читать и писать, то учитель нам говорит: вот это слово напишешь в своей тетрадке 10 раз. You write it out several times, and by writing it several times gradually, we remember it. И когда вот мы этому следуем, то постепенно мы запоминаем, как это делается. So the same way with chanting, it's like a medicine. When we have a disease, you get some medicine. Now the doctor won't say, you know, oh, just take it when you feel like it, you know. But he will give you some dosage. There'll be a dose. Take
three times a day, one tablet each time. Или подобно лекарству, когда мы заболеваем, доктор никогда не скажет, ну вот тебе лекарство и сколько хочешь, принимай, когда хочешь. Нет, он пропишет конкретную дозу, вот столько-то таблеток, столько-то раз в день. So he knows, the doctor knows what's the proper level of med, how much medicine you need to take. In the same way, the spiritual teachers, they also know how much chanting we need to do for it to take effect. И вот подобно этому доктору, который знает, сколько конкретно нам лекарства нужно принимать, духовный учитель знает, сколько вот повторять нам нужно, чтобы все Now, хорошо было. What you say is very, if we chant the holy name, if we will chant one time with great feeling, with purity from the heart, then once chanting is enough and it can destroy unlimited amounts of sins. И то, что вы сказали, является совершенно правильным, если мы даже один раз повторим, не то что один круг, чисто от всего нашего сердца, с любовью, то это одно повторение разрушит все грехи в нашем сердце. But it's not an easy thing to do. Но, сами знаете, это не так просто. To chant with great feeling, with pure love from the heart, is, you know, one minute we do it, next minute То есть вот так воспевать, повторять с чувством от сердца всего. Может быть, у нас, допустим, минутку это получается, а уже следующую минутку опять ум куда-то улетел. Just like when we're hungry and we take food, it's not just taking one mouthful of food. Например, когда мы голодны и начинаем есть, то недостаточно одной ложки. Okay. One bite. Oh. Откусил что-нибудь и такой, вот, хватит, я полностью удовлетворен. We like to have a full meal. Как правило, нам нравится тарелочку-то вкусить. So, in the same way with the chanting, you know, just once chanting, it's not enough. То же самое с воспеванием. Вот даже один круг это, или одно святое имя, это недостаточно вот в этом смысле. We have to satisfy the soul. Ведь нужно душе полное удовлетворение доставить, полностью удовлетворить душу свою. We feed the body, we have to feed the soul. Мы, the food for the soul is this chanting of the holy name. Так же, как мы кормим свое тело, то же самое мы кормим душу свою святым именем. So then the recommendation is to do like this about 16 rounds, which takes about 2 hours a day. И вот нам в эту эпоху дается такая рекомендация. 16 кругов, хорошо бы тебе. Это занимает около 2 часов в день. That's usually, you know, and when you consider 24 hours in a day, so 2 hours a day, it's not even 10%. То есть, если, ну так, по-хорошему, из 24 часов, 2 часа, даже 10% не занимает. You people who do meditation, usually it's like that. They'll spend at least 2 hours. Обычно вот те, кто какой-нибудь медитацией занимаются, вот примерно столько же, часа 2 тратят на это в день. So, chanting Hare Krishna can be done walking around. It's not that you have to just simply sit and chant. Повторять Хари Кришну можно, не обязательно сидеть. Вот можно гулять, ходить. Yeah, go out for a walk, you're walking, you go to work, or you work. Можно вот гулять прямо на прогулке буквально или идёшь на работу куда-нибудь. You can be chanting. Можно воспевать при этом. You can do the chanting wherever you go. Неважно куда, где ты, можно воспевать, повторять. But it becomes pleasurable if you will do it regularly. Но со временем вам станет это нравиться, будет доставлять вам удовольствие, если регулярно будете это делать. Generally we begin with one round, but after doing one round we find it, you know, pleasure, we want to do more. Вот можно начать, например, с одного круга, но, как правило, нам начинает это нравиться, и мы хотим уже больше.
So Srila Prabhupada, as the founder of Acharya, he set the standard that people who want to be initiated, that they should chant at least 16 rounds, he said. И вот Шрила Прабхупада, как основатель Ачарья этого общества, он сказал, что люди, которые хотят получить посвящение здесь, они должны повторять минимум 16 кругов. Yeah, there were people chanting many more rounds in the past. People like Haridas Thakur was chanting every day 192 rounds. В прошлом были множество преданных, было, которые воспевали гораздо больше. Например, Харидас Такур каждый день повторял 192 круга. And Prabhupada's own teacher, he had the standard that you had to chant 64 rounds. А вот учитель самого Шрилы Прабхупады стандарт имел повторение 64 кругов в день. But Srila Prabhupada has kindly reduced it to only 16 rounds. Но Шрила Прабхупада милостиво для нас сократил это до 16 кругов. But of course people would say, oh, it's too much. Но даже на это люди говорят, ну это слишком. But actually it's not really a lot. Ну, в действительности это не так уж и много. But 16 rounds means you've developed some taste for the chanting. It means you've developed some real attraction. If you just chant one round or one, you know, you haven't got much of a taste. Но при этом 16 кругов достаточно для того, чтобы развить нам вкус и привязанность к воспеванию святого имени, что, как правило, не происходит при одном круге, этого маловато. If we were going to chant, as you said, with a pure heart, with love, we want to chant more than one round. А если же, как вы сказали, у вас получается со всем сердцем круг повторить, то вам захочется повторять больше, естественным образом. If we really have so much pure love, then definitely we want to chant more. Ибо если вы действительно с чувством, с любовью чистой обращаетесь к Кришне, то вам, естественно, захочется повторять больше. We will be experiencing so much spiritual pleasure. Ибо вы почувствуете очень большое удовольствие духовное. We would want more and more again and again. Вам захочется снова и снова это делать. Mm-hmm. Yeah? Okay. Веды, когда дают какое-то предписание, да, для выполнения, они еще в качестве бонуса, ну, рассказывают, какое-то благо принесет человеку там, да. Вот также, ну, и, ну, мы же люди корыстные такие, мы ждем какой-то бонус. Может, Махараш воодушевит нас перейти к более, ну, воспеванию с усилиями, да, как на Махасе, и расскажешь, как, даешь какой-то бонус воспеванию на уровне на Махасе. Может, это наша такая, пусть духовная корость такая будет у нас лучше, чем какая-то. In order to stimulate us in some type of nice activity, Vedas usually gave some, you know, Shruti Phal, some fruits of some activities. So in this way, can you kindly try to encourage us for Namabhas chanting? What will be the fruit of our Namabhas chanting? Well, Namabhas chanting, Haridas Thakur says that's liberation. Haridas Thakur описывает вот это воспевание, когда мы прилагаем усилия на уровне Намабхасы, оно приносит плод освобождения. One who is chanting at Namabhas is on the liberated platform. Тот, кто воспевает Намабхас, находится на уровне освобожденности, освобождения. So liberation is joyful. А быть свободным от всех своих проблем – это же большая радость. We'll be very happy. Мы станем очень счастливы. And Bhagavad Gita Krishna said, Brahma Bhuta Prasanatma. One who knows they're not the body, who understands they're a soul,
means they're liberated, they're a joyful soul, they're very happy. Об этом говорит Кришна в Бхагавад-гите, Брахмабутта, Прасанатма. Тот, кто знает, что он не является этим телом, соответственно, освобождается от всех своих телесных беспокойств, он очень наполняется ликованием, очень радостен и счастлив всегда. And that happiness of liberation far, is far greater than any happiness of the material world. И это счастье освобождения, свободы от всех затруднений, оно гораздо превосходит любовь и счастье в материальном мире. But that happiness of liberation is only a fraction of the happiness you can get from devotional service, love of God. Но это счастье освобождения является всего лишь незначительной искоркой, как бы капелькой счастья, которое приносит преданное служение. So we can experience the liberated platform simply by chanting at Namabhas. Итак, если вы будете воспевать на уровне Намабхасы, то вы будете чувствовать счастье, свободы от всех своих трудностей. And if you're not joyful, if you're not a joyful soul, means you were not chanting at Namabhas. И, соответственно, если мы не полны радости, когда воспеваем, значит, мы Намабхас не повторяем. Татьяна. There was a question from Skype. Из Skype вопрос. Что решающее и больше всего поможет нам на пути к Кришне? Какое общение наиболее важно? Из этих трех видов или просто? Просто. Это как бы не в эту тему, просто в виду себя. Какое общение больше всего поможет нам? Решающее больше всего помогает нам на пути к Кришне. Какое общение наиболее важно? Это разные, получается, два вопроса. Скорее всего. What is the most important factor in our progress in Krishna consciousness? And second question, is which a type of association is most important for us? Well, association is the most important factor. Как раз вот общение является самым важным фактором нашего продвижения. And what kind of association? Is association with advanced devotees. И какого вида общения? Это общение с продвинутыми преданными. Who is advanced? That's up to everyone to determine for themselves. А как распознать продвинутого преданного? Это каждый решает сам для себя. One devotee asked Prabhupada, "What's more important, Prabhupada?" He said, "If I just go and read your books, or if I go and associate with a devotee who has realized the books." And Prabhupada said, "Much better to associate with a devotee who has realized the books." Один преданный спросил Прабхупаду: «Шрила Прабхупада, что более важно, читать ваши книги или общаться с преданным, который эти книги осознал, в своей жизни воплотил?» И Прабхупада ответил, что более важно общаться с таким преданным. Because that devotee who has realized the books, he will take you by the ear, he will pull you and he will force you to practice what's in the books. Ибо вот такой осознавший книги преданный, он просто вас возьмет за ухо и покажет, что тебе важно практиковать из этих книг. Что он покажет, как бы, что в этих книгах находится, объяснит все. Одно противоречие, объяснить. Что мы находимся в тюрьме материального мира, да, и испытывать радость, как бы, в тюрьме, то есть как мы должны испытывать радость, почему вот, мы ведь находимся в тюрьме, вот такой вопрос. Радость, в смысле, что Махарадж, от духовных вещей? So,
looks for me as contradiction that you mentioned about joy which devotee can experience here in material world, but material world is itself like prison house. So how we can experience some joy in the prison? No, there is the illusion of happiness. We say happiness in material world is very short, temporary. But there is some happiness, some flickering pleasure here. You mentioned that there is in the material world joy while we in material world from spiritual things. From material activity. No, from spiritual activity. Вы же имеете в виду радость, которую Махараш описывал от воспевания святого имени? Да. From spiritual activity. From spiritual activity. Прасанатма. Ну, Брахмабута прасанатма. Преданы. But this is in material world, how is it possible? Смотришь на преданных, сердце радостное, улыбается всегда, счастливое. Их материальные проблемы, они улыбаются. Да, мы как преданные находятся в тюрьме, они счастливы. Почему? So how is it possible for devotees, when we look on real devotees, we can see we are always joyful, and how is it possible we are still remaining in material world? But no, this is like prison. And we should feel some separation with Krishna. We should be morose. Yeah. Но Махарадж говорит, нет, мы не в материальном мире. Right? If we're liberated, we're not in the material world. Поскольку по определению, если мы освобождены, значит мы освобождены в своем сознании от материального мира. We're transcendental. Мы находимся в такие моменты на трансцендентном уровне, запредельном материальному опыту. Настоящие преданные, они трансцендентны. Они как бы трансцендент, то есть превосходят, преодолевают материальный мир. The lotus flower sits on the water, not in the water. То есть как цветок лотоса, он же не в воде находится, а на воде. And so in the same way we may be connected with the material world, but we're not in the material world. Потом же образом мы каким-то образом безусловно связаны с этим миром, но мы не погружены в него. We're not touched by the material world. Он как бы нас не затрагивает. Because we're chanting Hare Krishna. Ибо мы повторяем Харе Кришна. Because we're engaging in Krishna's service. А и заняты преданным служением Кришне. So material energy cannot touch us. И материальная энергия не может к нам прикоснуться. So the devotee of Krishna sees everywhere the same. Heaven and hell and liberation. It's all the same for a devotee. Для настоящего преданного говорится одно и то же, что рай, что ад, что освобождение. Wherever he goes, he's going to serve Krishna. Ибо куда бы он ни отправился, он везде служит Кришне. Where is that Brahmachari Baladeva, the one, the Russian, the boy this morning, Sankirtan devotee? Володя? Yeah. This man, he goes all over the world to distribute book. Вот, например, Володя Брахмачари, он по всему миру ездит и книги распространяет. Wherever he goes, he will distribute book. Куда бы ни отправился, в любую страну, там книги распространяет. He went to South America. Был в Южной Америке. Distribute book. Там распространял книги. He goes to Africa, distribute book. В Африку поедет, там будет распространять. So, it's all Krishna's service. Везде, где бы мы были, не были, везде можно преданным служением заниматься. Вот так можно не быть в материальном мире. Как бы соприкасаться с ним, но не быть в нем. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, Srila Prabhupada ki. Jai. Jai. Srila Narasimha Maharaj ki. Jai. Ja. Ich habe es nicht mehr geschafft, ich habe es nicht mehr geschafft.